Как у вас дела? Как говорят в Одессе, спасибо, не дождетесь. А, и вы из Одессы? Нет, я донечанин из Киева. Ясно. Как у вас там обстановка? Воюем. Война идет. Ясно. А вы за кого ну, если я гражданин Украины, то, наверное, я за Украину. Да? Я не поддерживаю нацистов и фашистов, пришедших в мою страну. Ну, не мы же к вам пришли. Вы к нам пришли. Ваша страна к нам пришла. Ну, при этом... Но при этом мы также защищали и свою страну. Как можно защищать свою страну на территории другой страны? При том, что та страна, на которую вы напали, ну, на вас не нападала. Вот вы обстреливали Донецкую Луган в 2014 году. Де... От... Девушка, я донечанин. Я в 2014 году был в Донецке. Я видел ваших российских оккупантов mm -hmm. у себя в своем городе. Когда Советский Союз освобождал свои города от а нацистов... Они... От нацистской Германии. Скажите мне, Советский Союз обстреливал свои города? Нет. Нет. А вот как-то мне не верится. Я Нет. вот помню, что Советский Союз, когда освобождал от нацистов свои города, обстреливал свои города, чтобы выбить оттуда нацистов. От а почему-то... Ну, э -э хорошо, тот, смотрите, тот Донец, приду. секунду, я закончу. Тот Донец, который якобы обстреливали там 8 лет, Донбили, Бомбас и все остальное. Почему-то там проходили дни города, концерты ваших вот этих вот недозвезд и все остальное. В конц... Концерты во время того, что если тебя обстреливают постоянно, они проходят. Вот я что-то сейчас не вижу и, в Белгороде есть, и в Харькове то есть, концерты. То есть вы говорите о том, что Донецк не обстреливали. Вы мне сейчас об этом говорите, что Донецк не обстреливали. И наши войска туда не направляли, чтобы защищать там мирных людей. Вы Ваши зашкольник. войска сначала зашли туда, захватили город, они а потом пришли, нам пришлось и выбивать Донецк вас. И Девушка, когда вы думаете, они пришли, пришли защищать, защищать Донецкий и Луганск? Вот смотрите, я тоже общалась с человеком, он был с Украины, он за Украину. И он говорит, он сам в 2014 году взял оружие и пошел защищать свой город. Говорит не человек, который живет на Украине, вы мне утверждаете, что этого не было. Мы стреляли по местам дислокации оккупантов. Это нормально. Но в 2014 году сначала зашли российские войска, Мы... российские наемники, российская военная техника, а потом уже начали наши обстреливать их оккупантов. вы сначала начали их обстреливать, а наши пришли защищать мирных людей. Девушка, все началось с Крыма, когда ваши российские войска в феврале месяце 2014 года захватывали административные здания в Крыму и блокировали украинскую армию и украинский военный флот. Это все уже война была. Потом пошла война в Донецке Луганске. Более активно. Ваши... Крым вам отдал Хрущев. Крым отдал Мы его Хрущев. Девушка, вы хотя бы почитали бы. Вот вы говорите четко вашим телевизором. Хрущев... Подписи Хрущева даже нет под тем документом, который... которым передавался Крым. Там подпись Маленкова и Варшилова. В интернете в открытом доступе есть. Вот заходите, вбиваете пальчиками такую вещь. Называется э, передача Крыма, акта передачи Крыма 1954 год. И смотрите. Там фотокопия есть. Вы можете просто-напросто эту фотокопию посмотреть. Не верить каким-то пропагандистам, которые рассказывают, что Хрущев по пьяни отдал. Такую хрень обычно несут. Ну, я, я просто поражаюсь. Это да смешно. Но люди, которые жили в России, знали, что это... Что... Они явно знают. Люди да. в России в подавляющем большинстве ни хрена не знают. Потому что когда им говоришь о том, что не Хрущев передавал, они: ты мне врешь, открываю, просто элементарно, вот в один клик нахожу, открываю, показывают, ой, а нету там а подписи вот Хрущева. Какой что что? а вы знаете что такое информационная война фотошоп? Вы знаете что такое информационная война фотошоп и подделанные Деву... документы? Знаете? девушка, а, девушка это все 20 э, 20 да, 20. даже 20. в вашей википедии русскоязычной 20. написано это. это это копии все в ваших 20. архивах которые в открытом доступе есть было бы у вас желание, вы бы могли это посмотреть но вы даже не хотите это смотреть я вам это называю, вы говорите, это все фотошоп. Так вот я вам объясняю, это все вот распятые мальчики и все остальное, это все бред, который вам рассказывает ваша пропаганда. А вы все это верите, хаваете, как это, как не знаю что. Я говорю, вот информационная война, я сейчас напишу любой документ о том, что я Россию передаю Украине. Там не знаю, поставлю подпись президента и скажу: вот вам документ, пожалуйста. И скажу то, что он из архива. Информационная война она была и Де, Девушка, Индар, на, на, ваших россий, на ваших российских ресурсах эти документы, не на украинских, на ваших российских ресурсах, официальных, государственных, ваших госархивы и все остальное. А вы, вы дум... Везде есть информационная война. Вы думаете, она только Причем у, вас здесь, а при чем у нас? Причем здесь информационная у война? У нас несколько. Есть документы исторические, есть, у э, нас несколько... есть книги, написанные историками уже давно, еще при Советском Союзе. Кто ты воин? У вас такой воинственный вид? Абсолютно не воинственный. Я человек добрый. Но правда. Скажем так, место, место обитания на меня наложило некоторые моменты. Поэтому не советую вам э, переходить mm -hmm. на оскорбления или маты. Потому что я начну рассказывать, в каком столе вам стоять тогда. Я донечанин из Киева. Зовут Мне меня Артем. Не Как вас зовут? Просто. Откуда вы? Валентин меня зовут. Откуда вы Валентин? И у меня, кажется, садится аккумулятор. Все. Я с Ростова. Не понял. О чем здесь разговариваете? Ну, я поставил все страны, выпадала там с русскими в войне, с вами, не знаю, о чем вы общаетесь. В основном об отношениях стран моей и собеседника, Иногда, если человек разбирается экономику, зацепляем. Ну, либо же профанный взгляд на историю. А mm -hmm. Вы... А... Я просто не пойму, это Россия. Ну, вот сейчас вы в России находитесь. Или в Украине? Не, не дай боже. В России не дай боже. Да. Я гражданин Украины. Ну, я понял. Ну а как у вас обстановка? Как вы думаете, когда это все закончится? Ну, когда мы совместно с международным сообществом додавим вас и экономически развали. Вот ну, тогда у вас будет. У вас не будет хватать денег на на войну просто, напросто. К так, сожалению, что так их не хватает, блин. Ну, что тут давить? Все зачем за, ну, задние проходит. -по пока проходы. у вас, пока у вас хватает. Ну, дебилов хватает, к сожалению, да, вы правы. Приветствую. Добрый день. Меня зовут Артем, я донечанин, из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Меня Саша зовут, я питерский. Я понял, Саша питерский. Прям как погоняло. Как вам угодно. Да. Я честный человек. Я понял. А о чем здесь разговариваете? Да, о чем угодно. Ну, я разговариваю об отношениях стран, мои собеседники. В основном политика. Политика как раз, да. Обычно задаю вопрос. Э, ваше мнение, почему Давай. Россия напала на Украину? Да не нападала. Дело в том, что она не нападала. У вас ошибочное мнение. Понимаете? А кто же напал... На, кто же на, на, а? на кого напал? Кто же на кого напал? Напал. Ну вот давайте я, я вам прив... Я вам сейчас расскажу. Если дадите мне пять минут. Ну, пять вам минут здесь... нет, давайте в две минутки. Потому что пять минут это долго. Ну, давайте, Диана. Смотрите, Донецк и ЛНР, ДНР и ЛНР, да, вы их 7, 7 лет Украина, их там, 8 лет даже, херачила. Вот. После чего ДНР и ЛНР сказали, мы хотим быть отдельно от Украины. Они провозгласили независимость и попросили нас как бы взять их себе. Мы их взяли. И сказали, что это наш уже. Не надо их обижать, не надо их бомбить. Вы не поняли это. Украина не поняла. Они, вы продолжили Украину бомбить. Мы вошли туда своими войсками, силами и начали их защищать. Вот и все. То есть мы не смотрите, нападали, мы пришли по их зову. Смотрите, я, я из Донецка, я же вам сказал. Да? Я не просил да, никого да. меня, типа, защищать. Пришли э, российские. Ну, рос... Пришли рос, россияне с оружием в руках. Да. В мой Донецк. Да. И начали нам да. рассказывать, что мы хотим в Россию, потому что первыми главами да. вот этой типа ДНР были гражданин э, Бородай и Гиркин. Это граждане да. России с московской пропиской. Их никто а не вы выбирал. Даже в 2014 году я был. Их никто не выбирал. Их никто. Ну, а подождите, ну вы? подождите. Есть Под... Подождите, так молодой вы человек. Ну я же я, я вас выслушал. Почему не вы есть? не... Почему вы не хотите выслушать меня? Нет. Почему вы не хотите я выслушать говорю, меня? Неважно. Не я выслушаю, вы. Ну так вы, нет, вы, вы так постоянно это... перебиваете. Вы знаете, И что? Хорошо, знаю, хорошо, буду вас называть старый власть. человек, буду называть вас старый человек. Вас устроит? Нет, просто Александр называете или Саша. Я вам Хорошо. Зачем хорошо. Молодой человек. Ста Саша, Са Александр, Молодец. старый человек, неважно. Вы просто несете пургу, потому что ну, я, как да, житель я, Донецка... Я с вами, я с вами также буду говорить. Как житель Донецка, ну, я могу давай. сказать, что подавляющее большинство жителей Донецка не хотели никакую Россию. И это показало тем, что да. в 2014-2015 году почти 60% населения было, было вынуждено выехать на неоккупированные территории. Да. А война началась не с Донецка да. и Слуганска, а война началась с Крыма, когда ваши российские войска... Начали захватывать здания, То есть парламент Крыма, а там ну, Верховный Совет Крыма и правительство Крыма. Неважно, убежали, не убежали. Вопрос агрессии. Вы это начали важно. агрессию. Это важно. Страна, это важно. Вы не сильная страна, и свои условия. Вы, вы не Значит, сильная страна, вы, вы экономически. Своим, вы экономический сказать. карлик. Молодой что человек. Вы, вы экономический карлик. Я тебе говорю, я, тебе говорю, я тебе говорю, мы как хотим. Я тебе говорю, поступать. так иди нахер тогда. Вы, вы, вы школьники. Ты, ты даже автомат не знаешь, с вы стороны посадить. Ну, это твое личное мнение. Ну, это твоя личная позиция. Вы, блядь, диванные комментаторы сидите и тарахтите. Ой, я По так, факту, я вы вот там Я в 2014 году был в Донецке когда вы захватывали город. Вот. Последний я раз... Я видел вас ваш, ваших у вот этих... А, сейчас, у, а, у ты туда, а, ты сейчас, куда туда съездишь? Вот у сейчас куда съездишь? Да, нет. нет. я туда не поеду. Сейчас... Я приеду... Нет, в, нет, а да, ты шуфер, сейчас куда съездишь? Я приеду Это в же твоя в страна. Жизнь. Нет, ну... А, знаешь, Uh, Когда-то когда когда нацисты, оккупировали... когда нацисты, оккуп... когда нацисты оккупировали большую часть, практически всю Украину. И поехать советскому человеку на оккупированные территории было бы как-то странно. Вот ты сейчас мне предлагаешь то же самое, как Но советский ты человек сильный... бы поехал на оккупированные да? территории. Что сказать нормально? Нормально, что Донецк это Украина, надо ну, сказать. Никак не делай, никак не делай, никак не делай. Это вы делаете, это вы делаете, это вы делаете, это вы делаете, это вы и ваши э, эти руководители зилуют, нет, я в нацистское... Оку... в нацистское государство не поеду, а оккупированные территории этим нацистским государством тоже не поеду. А оккупированное или нацистское? Ваша страна нацистская. Да, а, вы, вы, Питере, вы оккупиров... Мой, мой го город Донецк оккупирован нацистским государством в России. Ну на нацистским? Нацистским? Да, да. Вот, а, а скажи, пожалуйста, да, я тогда. Я вопрос: один из А Твой же дед воевал? Как и мой дед воевал против фашистской Германии? Да, ведь? Против нацистской Германии. Правильно говорите, против нацистской. Молодец, все здорово. Фаши... Фашисты ты, были в Италии. Да, Кресты? Кресты, свастика. И теперь я в бинокль смотрю, а вот со стороны Украины, твоей Украины, которая якобы не нацистская, идет снова немецкий танк против моей Т-34. Да кто из нас пидор фашистский? Пр против твоей Т-34. Самое интересное, что э, у, э, крест это не знак нацистов. У нацистов свастика. А, можно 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 а, разные а оправдания она, придумать. Она, немецкий она, танк на территории она, Украины. Она, немецкий танк. Оправляется а, украинским она, военным. Это стаси, наш украинский как хочешь. танк. Немецкий танк. Что ты он был попросил. То, что ты он попросил был помощи. Прикрой у рот. Немца. Прикрой рот. Так вот слушай, а немецкий танк. Он стал украинским, когда нам его передали. Все, это не немецкий танк. Производство немецкое, но он наш, он не немецкий. Передали, вы, блядь, взяли у кого в рот? Вы у кого в рот взяли? Вы взяли, блядь, у, у фашистов, слышать, которые наши деды воевали против них. Если, если слышать, Хоть сердечко, значит, блядь, на нем налицо пусть на будет. Это ты, Руси блядь, согласился патриот. с тем, ублюдок ты ебаный, что тебе, блядь, дал немецкий, блядь, сержант, поддержатель. Такие смешные вы а, вот да. это. А, вот я сейчас... Вы Ты... девцовки а, да. Мы, да. Мы не даем, немец зря. Ой, Господи, какие же вы убогие. Это вы дешевки. Потому что вы а, напали на детей Твой... и звуков. Дед елонский танк! Так Ты с ним воюете! Так да Твой дед, да, блядь, я бы на от... тебе... Вам же кто покупает, тот и молодец. Прикрой дед. рот, прикрой рот и послушай. Твой дед тебе бы голову открутил за то, что твоя страна напала на его однополча. Вы убиваете ветеранов Ты заикаешься. Повторяю, я... специально для тупых. А, уже все начало висеть.